Всем привет! Меня зовут Кристина. Я хотела сказать о том, что мне надоело то, что вы воруете мои фотографии, потому что меня это не устраивает, потому что не надо жить моей жизнью, живите своей. Неужели так трудно нарастить волосы, намазаться автозагаром дешевым и быть клевой? Я просто вообще снимаю это видео, потому что я не хочу, чтобы у меня воровали фотографии, и там были всякие эти фейки, потому что фейки это плохо. Ну, потому что все девочки такое видео снимают, и я тоже снимаю видео такое. Ну, просто поймите, сейчас это. Если что, короче, мой ID, черт. Ну, короче, там 40 в начале, я не помню, я не знаю, девочки целиком учат ID. В общем, если что, поймите, просто меня в день добавляют миллионы людей в закладки, в один день 1 миллион. И вы, когда воруете мои фотографии, мне приходится закрывать альбомы. А когда я закрываю альбомы, то вы сами поймите, значит, люди не могут смотреть фотографии. И вы просто своих товарищей по контакту этим оскорбляете. Это просто неуважение. Нужно уважать друг друга. Давайте уважать меня, и все. Можно просто меня уважать, ну, друг друга. В общем, вообще фейков у меня, конечно, нету, но я очень надеюсь, что они, в смысле, их не будет, поэтому я хочу их предотвратить. И люди, живите, пожалуйста, своей жизнью, а не моей.